Всем привет, дорогие друзья. У меня такая новость. Очень же новая есть. Заходим на Google Chrome. Не вы не забывайте ставить лайк. И такая новость стоит же узнать сегодня. И услышать, дорогие друзья. И нажимаем на этот, дорогие друзья, так. Первый сайт. Так, дорогие друзья, Google существенно изменил дизайн Android. В операционной системе Android ожидается важные новошества, которые коснутся интерфейса. Ну вы поставьте лайк, я вам сейчас расскажу, так, дорогие друзья. И все с первых новостей. Процессорная система Android ожидает важные новшества, которые коснутся интерфейса. Я же говорил, ну здесь, здесь много, но, не, ну есть так, как есть, немного то. Журналист Android, ан... как тут называться. Удиднан. Вот, Дорогие друзья, это... Журналист Android, Антофориту Мешал Рахман, изучил скрытые функции в Android 16. Бета 4 и виявив масштабные переработки дизайну, дизайна, Скоріше всього, ці обновлення не будуть реалізовані в основній версії Android 16 і появятся в подній, в системе. Но ну, дорогие друзья, что э, надо рассказать, что обнаруженных мешалов изменений, иконки, э, Wi-Fi соответствующий. По связи станут сегментированными аудиоиндикатор. А индикатор батареи будет загортаться в зеленым при подключении. И панели швидких быстрых настроек. Появится популярный пупу, роз, пупу фон и изменения будет иметь. И размеры ярлыку и отдельный. Блик для Wi-Fi. Последнее система екрану включения меню. Подключение. Список программ Pixel Launcher. Экран PIN кода получать эффект разметия фона на экране блокировки дата и погода е е перейдут. Под части а, уведомлений будут. Будут ображать в небольшом э, значке не перекрывающиеся обои по звуке, яркости по и громкости, станут и получат более э, строгу и форму. Светлые иконки появятся в главном меню настроек. А правити, под, под, под меню будут логично дорогие друзья. вернуться Изменяться форму значков в форме значков пиктали лаунчер. Ну ладно, сказал, что будет иметь, что Google сейчас изменит дизайн. Но неплохо будет это новости. Вы поставите лайк и так дальше. На этой же новости, дорогие э -э друзья. Не забывайте ставить лайк и подписку. На мой же YouTube канал. И так далее. Что? журналист Android Anto... Анто... Фориту, Мешал Рахман, случились скрытые фишки Android 14 бета, 16 бета, 4 Android 4, 16. Так, и топ-эта будет выявлена. Масштабный явление дизайна в Корее. Всего это обновление будет э, реализовано в основной версии Android 16. Появится по нему. И так далее же, дорогие, в сборках системы. Дорогие, друзья, и действует тоже. Налишь что, в среди обнаруженных Мешаллам изменений. Дорогие друзья и і... так далее. Иконкинутся связи, станут Wi-Fi иконки э, изменительные. Индикатор батареи будут загартываться зеленым при приключениям к зарядке панели. Э, Удаление быстрых э, настроек. Появится популярный популярний фон. Э, попу фон изменения размера, я руководству и дальний путик для Wi-Fi. Семья екран включає, включає меню е, последних і список програм пиксель, лаунчер екран, пін кода інфекцию, разумеется, фона. Екран був керовки даты погоди Перейдуть Перейдут под часы удаления. Уведомления, так сказав би, Будуть будут отображаться небольшим значком на покривающий обої ползунки, яркості і громкості стануть тонші І получат більш строгу фону. Чтовые іконки появится в головному меню на столике, а параметри під меню будуть логічно згрупованими. Вернеться можливість изменения фон... формы на школу Pixel Launcher. Так, дорогі друзі, новості вам тоже І е, вже ви поставите лайк. Дорогі друзі, що Google змінить дизайн Android. Изменить какой дизайн ви будете знати. Всем до скорого і пока, дорогі друзі. Увидимся в новых э, видео, ну это такой вот Google дизайн, что будет Android 16, только бета, бета тестирование, сейчас э, нам раскрыли, инсайдер дизайн, бета версия, что будет иметь Android 16. Скорее всего, ждите, дорогие друзья, ну вы влепите лайк на эту новость. Ну я бы сказал на видео, что вы Android 16 будет э, такой вот интересный Android. Среди других Android 15 будет, то ли не... 15 есть уже. Он не вышел, ну, э, начинается, скорее всего, бета-разработчики только. Тестирование начинают. Бета только. Скорее всего, Android 17. Но ну, 17 я не вряд ли не говорю. Я же про 16 надо, надо знать все новости. Но надо на сегодняшний день знать. ну Android 16 будет еще и популярный. Android 16 на сегодняшний день надо знать, что такое Android. Все будет иметь, и вы будете, свой пиксель будет изменен. Ну ладно дорогие друзья, больше не буду рассказывать, все узнали, ставьте лайк и э, подписку на мой YouTube канал, ставьте и так далее. И что могу сказать, всем до пока, ну и такие вот новости вам тоже понравятся, и так далее, лепите лайк, э, лайка заслуживает эта новость, и так далее. Ладно, дорогие друзья, всем. До скорого и пока. Увидимся у новых, чтобы Google Chrome будет иметь и так иметь. Изменить все изменить, дорогие друзья. Ладно, дорогие друзья. Всем до скорого. Пока. Увидимся у новых.